годом поздравляем. Вот пришло веселье к нам. Счастья, радости желаем всем ребятам и гостям. Собрались мы в этом зале. Возле елки хоровод, чтобы песни зазвучали, чтобы встретить Новый год. Наступил, ребята, праздник. Это самый волшебный праздник в году. А вы все знаете, что в Новый год всегда происходят чудеса. И вот наш сегодняшний праздник, он тоже волшебный. Будет много веселья и будет много волшебства. Ребята, нас с вами поздравила елочка. Давайте и мы поздравим ее с Новым годом и прочитаем для нее стихи. Что за чудо, что за чудо, что за чудо. А какая? За елочку. Ну, конечно. Какая красота. Королева. Разломная королева. Разноряд такое дело. Разноряд такое дело. Мы встречаем Новый год, украшали елку, нарядили огоньками каждую иголку. Вот наша елочка, я нам стоит. Вся наша елочка, я нам блестит. Сейчас нам. Алина. Молодец, Макар. Катюш, возле елочки. Да. За вас. Нет, не пять. Наши елочки хорошие. Елка, елочка. Елка, елка, елочка. Елка, елочка. У тебя на дяде все титане и иголки щепки. Вокруг елочки нарядные, хороводом мы поем. Полюбуемся, посмотрим, песню звонкую споем. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, нас за что большая.
Все игрушки разглядите. Отвечайте от души. Все игрушки хороши. Да! Ребята, давайте с вами посмотрим, кто же к нам пришел в гости на наш новогодний праздник. Встречайте, давайте похлопаем нашему гостю. Ребята, а вам нравится играть в снежки? Да! Смотрите, у нашей Зимушки целая корзинка белоснежных снежков. Поиграем с Зимушкой снежки? Да, я подброшу снежки. Погуляем по снежку. И полетят они далеко. А ребятки снежки соберут и в коробочку мне принесут. Ой, какие ребят молодцы! Все снежки собрали. Ребятки, посмотрим, кто там или что там.
зовут Снегурочка и меня. В этом лесу живу я уже давно, и каждый раз я жду Новый год. А чтобы встретить Новый год, я украсила свой дом снежком. Я повесила снежинки и серебряные льдинки. А сестрички мне снежинки заплетали две косички. А красавица зима одевала кружева. Ветерок мне песню пел. И к вам сюда идти велел. Эй, снежинки, подружки мои, выходите и в красивом танце закружите. Выходите ко мне, снежинки, снежинки. Вот такие красавицы. Как со мной дружимся. Хорошо мне положить в глубиной избушки.
Одну коварную лиса домик увидала, постучала и вошла, и меня прогнала. Ах, лиса-разбойница, вот что удумала. Не горюй, зайка. Мы выгоним лису из твоего домика. Еще выгоним. Да? Она выгоняет. Ой, боже, лисы. Глазища и усы, и характер грубый, а какие зубы. Давайте позовем Петрушек. Да. Позовем Петрушек. Да. Как нас зовут? Лиса испугается и убежит. Эй, Петрушки, выходите, погремушками гремите. Ищет, где же зайки, зайки, папе, дайки.
Снегурочка, посмотри, зайки танцевали, наши петрушки выступали, а лиса все равно не уходит. Может, позовем Петю петушка? Петя, Петя, петушок, золотой гребешок, что ж ты рано встаешь, громко песню поешь, спой погромче в лесу, испугай-ка ты лесу. С Новым годом вас!
подросли, большими стали. И вместе с вами хоть сейчас я готов пуститься в пляс. Ой, зайка, а что случилось? Что с тобою приключилось? Что такое? Я себе построила домик в лесной опушке. Хорошо мне было жить в глубиной избушке. Ну, коварная лиса домик увидала, постучалась и вошла, а меня прогнала. Был я зачем скромным, вот и стал бездомным. Ах, безобразница! Ну что ж, разыграйтесь, метели, гнитесь ниже сосны, ели. Все, что есть у нас в лесу, белым снегом занесу. Занесем снегом все вокруг. Ой-ой-ой, Дедушка Мороз, отморозилась и тепло. Да что ты говоришь, лыжная плутовка? А ты думаешь, зайчику не холодно? Лапы отморозил, хвост отморозил, а ты его из дома выгнала. А разве так можно? Я больше сам не буду. Точно не будешь? Ребят, в лесу простим? Да! Ну а ты, зайка, иди в свой домик, никого не бойся и живи в своем красивом дому. А мы с вами, ребята, ножками потопаем, леса испугается и убежит. Ну только топот топора. Молодец, Алина. Так, ну что ж. Лесу прогнали. Да, ребята? Да. Продолжаем дальше наш веселый праздник. Смотрите, какая елка красивая. Дедушка Мороз. Что такое? Подожди, подожди. Что? Посмотри, елка-то красивая. Но... А огоньками она не горит? Не горит. Нет. Непорядок мы исправим. Елочку блистать заставим. Вместе, дружно, крикнем громко. Раз, два, три. Наша елочка светит. Давайте дружно. Раз, два, три. Наша елочка светит. Пошутили, плохо дети попросили. В вашем голосе нет ласки. Сделайте добрее глаз и скажите так слова, кружилась голова, чтоб на месте не сиделась и плясать мне захотелось. Ты что захотела, привет? Вот это елка! Ну-ка давайте еще раз. Вот она, проказница.
молодцы! А вы, ребята, морозу не боитесь? Нет! Играть с морозом хотите? Да! А ну-ка, приготовили ручки. Любят наши ручки весело играть. А дед сейчас подует, надо ручки убирать. Приготовили все ручки. Вот он! Вот!
время. Приглашаем ее.